Во Владивостоке домашний кот по кличке Симба полюбил рыбалку и теперь вместе с хозяином выходит на лед. Симба не просто наблюдает за процессом, в его обязанности входит следить за лункой. Если клюет, кот подает сигнал. Симба уже стал знаменитостью. Его фотографии в различных нарядах попали в социальные сети. Одним из излюбленных образов кота является красный свитер и шапка-ушанка.